Детские страхи, нелепицы взрослых поступков, следуют тихо и душу снедают мою. Все понимаю, прислушавшись к глазу рассудка, но все равно, вопреки я рассудку живу. Мысли, поступки все время к согласию стремятся. Я их терзаю, мешая в согласии жить. Сколько же буду я жизни бояться, зная отлично, где надо соломку стелить.